день! В этом видео я хочу показать мой вариант сборки ростовой розы из фоамирана. Видов роз существует очень много, с разной формой серединки и формой лепестков, но все они по-своему красивы. И каждая мастерица видит цветок по-своему. Способы сборки очень похожи, но каждый раз роза получается индивидуальной. Для изготовления розы я использую фоамиран китайский 2-миллиметровый. Он у нас продается в таких пакетах по 10 листов. Стоимость такого пакета 2,5 евро. Так, начинаем. Для изготовления моих роз я использую шаблоны. Для того, чтобы каждый раз не вырезать одни и те же формы, я сделала для себя выкройки. Их можно не делать, то есть можно сразу же вырезать квадраты нужного размера из фоамирана и потом создавать форму лепестка. Как я это делаю? Это очень просто. То есть вырезаем квадрат нужной длины или прямоугольник. Сейчас у меня произвольный примерно 25 на 20. И в нижней части закругляем слегка, обрезаем уголочки. А в верхней части делаем более плавный переход. Вот такая заготовка у нас получается. То есть вы можете ее делать сразу же на фоамиране, но я делаю по шаблонам для удобства и для экономии материала. У нас такие размеры лепестков: 10 на 15. Таких нам нужно будет 3 лепестка. 20 на 15 – 6 лепестков. 25 на 20 – 3 лепестка. 25 на 25 – 4 лепестка. И 30 на 30 – 4 лепестка. Размеры фоамирана у меня 30 на 40. Большой лепесток мы вырезаем из одного листа. То есть таких листов нам нужно 4. Вы можете обвести это все шпажкой и вырезаем. Можно сразу вырезать по 2-3 листа. То есть зажимаем такими зажимами. И вырезаем. При использовании таких зажимов у вас на фоамиране могут остаться следы. Ничего страшного, потому что при тепловой обработке все это уйдет. Края мы можем оставлять ровными, а можем сделать их фигурными. Это на ваше усмотрение. Вот, к примеру, вы можете создать край волнистый или можете оставить его ровным. На некоторых лепестках, больших лепестках, можно сделать и более глубокие надрезы для придания более реалистичности. То есть как бы наш цветок, наш лепесток разорвался. Что-то такое подобное. При обработке это все, естественно, будет загинаться и придаст более реалистичности нашим лепесткам. Следующий мы будем делать 3 размера вместе. Вот для этого я изготовляю шаблоны для экономии материала. То есть на одном листе фоамирана мы можем разместить 3 выкройки лепестка. Вот примерно так. То есть у нас получается с одного листа у нас получится 3 размера лепестка. Обводим все шпажкой и вырезаем.
Можете делать отдельно, можете складывать по 2-3 листа вместе для быстроты. И остается у нас один размер 25 на 20. Так как листы у меня 40 сантиметров шириной, то этот размер получается как раз 2 лепестка на одном листе. Таких лепестков нам нужно 3. Мы вырезаем из одного листа 2 лепестка, и из третьего листа вырезаем 1. Из оставшегося кусочка нам нужно еще дорезать, так как у нас там получилось 4 лепестка размером 20 на 15, то мы делаем на одном листе, который у нас остается кусочек, вырезаем и вот эти шаблоны. Если у вас фоамиран других размеров, листы фоамирана, или он у вас в рулоне, то, естественно, вы по-другому будете укладывать свои выкройки для того, чтобы сэкономить материал. На данную розу у меня сейчас ушло 14 листов фоамирана. То есть на данный момент без клея, без сборки, стоимость вот этого заготовленного материала у меня получается 3,5 евро. Сейчас мы займемся обработкой лепестков. Если вы хотите сделать розу с тонировкой, то я делаю это акриловыми красками до тепловой обработки. Но данную розу я не буду тонировать. Большие лепестки я растягиваю на большом шаре, и которые поменьше на маленьком. Так, начинаем с больших лепестков. И теперь придаю форму краям. Следующий размер 25 на 25. Также растягиваем на большом шаре. Средний лепесток растягиваем тоже на шаре. Немного в длину и больше в ширину. И обрабатываем края. Края при нагреве загинаются сами. Ну, если вы хотите, видите, они уже загнулись. Если вы хотите, можете придать им более четкую форму, растягивая. Можно также сделать вот такой уголочек. Его можно сделать более острым. То есть обработка лепестков — это чисто на ваше усмотрение, на ваше желание. Все лепестки должны получиться разными. Приступаем к следующему размеру. Приступаем к обработке маленьких лепестков. Самый маленький размер я оставляю прямой по краям, только немного растягиваем. Можно придать немножко такую форму. Второй размер лепестков у нас количество их 6 штук. Первых 3 я обрабатываю только на растяжку, не загиная края.
То есть делаем только объем. Остальные 3 обрабатываем и по краям. И возьмем только правый край. Вот наши заготовки. Сейчас последнее нам нужно на больших лепестках и на следующем размере более меньшем сделать защипы для придания более объемности лепесткам. Делать я буду с помощью пистолета клеевого. Сделаем такие вот 2 небольших защипа. Фоамирану нужно немножко дать времени, чтобы склеиться. Он не склеивается так моментально, как изолон. И так продолжаем все лепестки. На средних делаем то же самое. Маленькие, небольшие защипы. Так мы делаем 2 наших размера. Это самый большой 30 на 30 и следующий, который идет за ним, 25 на 25. Остальные лепестки я делаю без защипов. Данную розу я буду делать по своему старому способу на пластиковой бутылке. Сейчас я, конечно, больше делаю это на шары из остатков фоамирана и фольги. Но я хочу показать этот способ для начинашек, которые, может быть, затрудняются делать серединку на шаре. Для меня, например, вначале это было довольно-таки тяжело. Использую я 2 бутылки пластиковые, одну большую и вторую поменьше. Первые розы я делала на одной бутылке, но тогда получается очень большой расход трубы. И не так удобно делать серединку. Поэтому я разрезаю большую бутылку на 2 части. Примерно так. И вставляем в нее меньшего размера. То есть за счет того, что у нас здесь донышко остается, у нас получается свободное место, куда у нас будет вставляться труба. Единственное, что если для вас очень важно, чтобы цветок не шевелился вообще, потому что здесь остается все-таки такое небольшое пространство, что вы будете поворачивать цветок, он будет немножко в движении. Здесь вам нужно уже совсем, чтобы он сидел прочно и не шевелился на трубе. Он не упадет, но он будет шевелиться. Тогда здесь можно взять другой размер трубы, в которую входит ваш стебель, и вклеить ее вот сюда. Затем это все одевается, вставляется сюда. И когда стебель, если это приклеится, стебель будет входить в эту трубу, то он уже будет сидеть мертво. Не забывайте еще, что когда мы будем наклеивать чашелистик на нашу бутылку, здесь это вот роза собрана на пластиковую бутылку, он будет загибаться вовнутрь, и это тоже даст больше прочности, то есть цветок не будет падать и не будет сильно шататься. И затем это все я оборачиваю моими остатками фоамирана на клеевой пистолет. Может быть, кто-то скажет, что очень жалко фоамиран, идет большой расход его, но я пробовала делать из него мелкие цветы из этих остатков. Мне не понравилось. Цветы получаются очень грубые. Для мелких цветов я считаю, что фоамиран нужен 1 мм. Итак, мы оборачиваем, создаем примерно такой вот объем, можно и больше, для того, чтобы это у нас создало как бы шар, чтобы у нас был объем внизу цветка. Верхнюю часть мы закрываем пробкой, так как это наша бутылка с дном.
чтобы при мытье или если они будут у вас стоять на улице, туда не попадал дождь. И нижнюю оставляем открытой для трубы. Вот такая основа у меня получилась. Вместо пластиковой бутылки вы можете использовать сразу же металлопластиковую трубу большего размера, в которую входит ваш стебель. Берете вы также ее примерно 25 сантиметров и отступая от края примерно 5 сантиметров от нижнего края, также обматываете ее фоамираном, создавая объем. То есть делаем здесь так же, как на бутылке, создаем объем. Почему я не использую трубу? Во-первых, трубы у нас очень дорогие. Во-вторых, здесь уходит очень много фоамирана, потому что здесь уже есть в бутылке объем. Здесь нам нужно создать еще этот объем, то есть надо намного больше. Не забывайте также, если вы будете делать на трубе, в конце трубы вставить, здесь где у нас будет заканчиваться роза, в конце трубы ставить саморез, на какой высоте вы хотите, чтобы ваш стебель одевался. Например, чтобы он заходил настолько, значит вот здесь примерно нужно сделать отверстие и вставить саморез, чтобы в дальнейшем стебель не проходил дальше, не протыкал весь цветок насквозь. Этот способ я позаимствовала у Натальи Дроздовой, у которой есть очень прекрасные мастер-классы, по которым я училась. Спасибо ей большое. В первой части видео мы с вами сделали лепестки и основания для создания ростовой розы. Во второй части мы будем делать ее сборку. Спасибо всем за внимание.